Всем привет! Сегодня я буду показывать вам раскидки на карте Rust. Если что, это не настоящий стендофф, а просто как его стенд чиллу, ну просто, короче, приватный сервер. Вот раскидки, вот смотрите. У меня будет всего 3 раскидки, и первая раскидка будет вот встаем сюда. Нет, не так. Вот здесь встаем, идем на перила до белой вот этой штучки, вот этой. Поворачиваемся, наводимся на кран и кидаем. Смотрим, куда он приземляется. Это закрывает... А где смог? А где смог мой? Так, ладно, попытка номер 2. Ладно. Вот, смотрите, опять же встаем на вот эту белую штуку. Наводимся на кран. Прыгаем. Смотрим. И он закрывает вот этот проход. Он закрывает полностью развилку, то есть никак вообще не пройти. Следующий будет у нас 2 раскидочки на мид. Получается, идем вот сюда, вот так встаем, вот так, нацеливаемся, вот, нет, это не то, стоп, вот здесь, вот отсюда мы нацеливаемся, вот на это облачко, только поднимаем, касается, прыгаем, смотрим, куда падает. Так, это понятно, это не считается. Вот мы сюда встаем. Только вот с трубы, только вот когда у вас прицел наводится на эту, сразу кидаем и смотрим, куда приземляется. Смог этот очень хороший за террористов, потому что спецназом ничего не видно. Так что вот такие вот делишки. Сейчас я повторю, чтобы было более видно. Встаем вот прямо вот сюда на этот стол. И только у вас прицел касается, сразу кидаем. И что за фигня? До начала записи я все эти смоки проверял, главное. Кидаем. Вот, все. И вот проход задымен. Вот такие вот раскидочки. То есть там раскидка, тут раскидка и еще одна раскидка. Вот сюда мы встаем. Вот так вот. Намечаемся вот сюда. И вот так кидаем. А нет. Ну да. Смотрим, куда упало. Это не раскидка. Берем смог. Кидаем. Идем для начала вообще на место. Я, если что, просто начинающий, так что еще не знаю, как куда кидать. Смотрите, наводимся вот только ли вот так вот на вот это дерево. Прыгаем. Я просто проверяю сейчас для дальнейших раскидок. Вот здесь вот раскидка. Встаем вот так вот, прям к самому краюшку. Наводимся на вот сюда по центру и прыгаем. Смог прилетает ровно вот в этот проход, так что спецназом ничего не видно. Можно спокойно проходить и забирать их. Ну и они тоже, если будут подпушивать, то можно закинуть и не будет видно. Встаем вот сюда, наводимся вот
только касаемся неба, кидаем, смотрим, куда прилетает. Прилетает этот смог коряво, так что мы его не используем. Так, дальше у нас... Ну, я просто сейчас... Вот здесь вот раскидка. Вот сюда встаем. Наводимся. Чуть-чуть правее. Вот так. Кидаем. Смотрим, куда он прилетит. И вот еще одна раскидка. То есть закрывает полностью проход. Повторяю все раскидочки, чтобы никто не забыл. Первая раскидка вот сюда встаем на деревяшку. До вот этой белой штучечки. Потом наводимся на кран и прыгаем. Это первая наша раскидка на сегодня. Первая раскидка. Без прыжка. Чуть-чуть перестарался. На белую. И кидаем. Каким образом он здесь, я не знаю. Что-то... Ну, встаем сюда, получается. И вот кидаем вот сюда. На кран. И должно быть прилететь в тот проход. Вот, все. Это первая раскидка. Вторая раскидка у нас отсюда. Мы встаем, наводимся на самый верх, чуть-чуть вправо и вот так. И кидаем. Смотрите. Он прилетает сюда, то есть закрывает полностью проход. Ну, вот эта дырочка вообще не должна оставаться. Ну вы поняли, короче, как кидать. И последняя раскидка, это будет... это вот эта вот раскидка. Встаем вот так, прям вот к двери. Ну, это для террористов чисто вот в начале раунда. Кидаем смог. И он прилетает вот сюда. Спецназом ничего не видно, то есть можно спокойно просто пробежать вот сюда. И там уже пачку ставить и делать все дела. Ну а с вами был я, Матвей, и всем пока-пока.